друзья, с вами я, Влад, и сегодня мы будем снимать с моим братом Ильей, мы будем играть в Soul Knight. Да! Так, сегодня... Вот я люблю... Так, подождите, ребята, я накопил, и сейчас хочу купить себе ассасина. Да. Сейчас мы зайдем. И И вот он, ребята, ассасин. Ассасин. Ладно, чувак, буду ждать его в мультиплеере. Понял? Ага. Всё. Так, ну все, давайте. Я думаю, ребята уже ждут, не дождутся, когда мы начнем. А вы не забывайте ставить лайки. Ух ты, какие красивые скины на ассасина. Окей. Я беру тогда священника, да? Так, да. Максимального уровня, ха. Ну, ты дольше меня играешь, если что. Да, если что. Все, начинаем играть. Да, я играю больше, чем он. Пацаны. Вот, Пацан Тре. Я барака. Смотри, у меня начальное оружие, это вот такой вот клинок. Я знаю. О, смотри, он удары может копить. Хча! Хча, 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 хча. Хча, хча. Суперспособность хча. Хча. Я реально всех вырубаю чисто. У меня, я его по-любому оставляю, знаешь почему? Он вот так может копить удары, и смотри, и когда я ближусь, ну, смотри, как я быстро бегаю. У меня способность чуть-чуть медленнее. Да, ребята, это двойной сундук, и здесь выпадает два оружия. Револьвер и дробовик. Револьвер, хорошо. Чего? Ну, блин, 3 маны дробовик тратит просто. А, и Коль тоже 3 маны тратит. Не, мне такое не надо. Ладно, пофиг, давай мне дробовик. Эти кольца нам не нужны. Я с клинком буду ходить. Смотри, я с помощью ударов могу еще и передвигаться. Ща. Смотри, я как молния, смотри. Я как молния, смотри. Илья, стой. Смотри. Видел, как я быстро? Да. Пролетел? Три эффект сразу дважды. Не знаю. Давай криталь я тебя возьму. Окей, да. Мне это не помешает, если честно. Ну реально как молния за мной такой черный Чувак, флэш. слушай, криталь как раз тебе поможет. Ты же очень быстро попадаешь. Понял? Да, ну, так я про это и говорю. Смотри, как молния расчистил. Ну, чувак, который криталь поможет тебе биться против противника. Да, я знаю. И мне тоже. Это нам просто повезло. Если вы не поняли, то пацаны, вы понимаете прикол? Давай я им объясню. Давай. Пацаны, если что, это статуя священника. Если ей поклониться, то смотрите. Когда я нажимаю способность, видите этот круг, который у меня появился? Он мне дает ману. И мне... Ну, дорогой, нам не хватает бабла. Я знаю, ну блин, нам везет чисто. Нам попалась статуя священника, вот этот меч. Го на него накопим, я его хочу себе. Ну да, у нас еще что равные деньги. Сейчас я посмотрел на свой был крах. Хчах. Ну тут мы повезло с маной вообще, мы тебе вообще. Да, и с мечом, слышишь? И с мечом. Нет, не сможем. Нам не хватает, блин. Ну ладно, пацаны, Статуя круче все равно. Да, ну в следующий раз, пацаны, если встретим, мы... Пытаемся купить. Да, попытаемся купить. Ладно. О, разбой. Ты знаешь, что я сделаю. Еще, Да. сарафанчики, тогда себе возьму. Они очень дорогие, но на помаде, ну ладно, у нас нужно уже круг. Блин, а может мне сюрикенчики, я как бы ассасин. Ну я как сюрикен, это не низкая штука. Так и что, ассасин тоже... Если что, тут это сюрикен надо копить, когда накапливать. Да, я знаю. Ждать что-то. Дашь, нет? Нет, здесь не то так, 47 фигня.
Ну, может, отдашь мне, не? Не знаю. Блин, просто как бы... Меня нигде нету, иди на. А где ты? Я сверху. Ты тут? Бери сюрикены свои. Окей, ща. Да что следующее оружие мое? Оружие нигде нет. Да, я знаю. Статуя инженера тоже прикольно, статуя, но статуя священника полезнее. Да, гораздо. А у нас, кстати, двойной опыт есть. Мы можем тоже поклониться. Не знаю, что не может два раза поклониться, она двух статуй не может поклониться, может только одной поклониться, не знаю. Я знал, но у нас типа двойной эффект от статуи. В смысле? Прямом. У нас еще что криталити, наоборот. А, блин, тьфу, я башка. Дырявая. А у тебя сколько вообще хп? 4 из 4. Фиг. Я честно на твой экран. Знаешь что? Я сильнее, чем ты. Нет, не защиты важно. Ну потому что ты маг, а я ассасин, я же чувак, бери это способность против унитет против яда, это более полезно. Я же, слышишь, я же как молния, мне труднее ударить, чем тебя. Ну, да, меня легче, но у меня мой послушный бабский деревянный крест. А у меня мой меч может накапливать как бы. Ну, якобы... Фяу. Надо будет потом ассасина прокачать. Ну, побьем все эти, например, 1000, может, тебя качнуть, в принципе. У нас еще времени много. Конечно же, веселее сможем снимать вместе. Почти друзья. Ну, да. Проблемы. Оружейник. Оружейник, подожди. Ты или я? Не знаю. Да и ты. Окей, я себе на меч тогда куплю. Вот. Что это? Точильный камень. Он типа острее будет, наверное. Больше урона. Да, я так думаю, это... Пиратская сабля... Не надо. Пиратская сабля и снег. Можно не купить? Да. Хотя не могу, его не хватает. Да хотя я не смог. Можно мне купить? Мама, можно мне купить? У меня 0 монеток в кармане. Ты вообще будешь каким-то образом Ай да. Больно надеюсь, Ух ты, слышишь, сразу 29 собрал. Смотри, сейчас я тебя обгоню, тебе фору даю, давай. Ну, вот ты реально скоро быстрый. Ты ушастый у нас. Фашистки. Вишневая семерка. Ой, босс, ионовые фары. Босс? Да, босс файтинг. Босс файтинг. 1.5, скоро босс файтинг начнется. И Хча! всех убивать. Давайте подписывайтесь на канал. Хча! Хоть еще не конец видео, но я говорю, что... О, это что? Это ракетный. Моя. Ракетный братан. Понял. Это тебе нравится такое только. Ну, Ой. это не ракета. Морковка, пацаны, морковка. Морковка. Ядовитый орел. Прикол, Ядовитый орел? Прикольно. Почему? Ты стреляешь на тебя по всей комнате. Бррр. Да, покажи, я хочу на него посмотреть. Понял. Типа еще раз покажи. Блин. У меня есть прикол. Я уже прикол. Не хватает бабла все. А у меня хватает. Да, покупай тогда. Что, знаешь, что можно дать мой пуск, хотя зачем? Ладно, раз, два, три. Раз. Фигась. Пойди, как хочу прицелиться. Опа! Фигась. Ладно, я лучше буду копить прыгун, а то какой-то не такой себе прыгучий. Интересно, скоро босс. На, скоро будет, не бойся. А где? Ну, чувак, я тебя с собой путаю, если что, ребята. Чувак! Говорю, чувак же, ты живи, чувак. Ну, блин, это просто с шипами такое себе, знаешь. Ну, если у нас будет защита против ложи, то он еще будет вообще. Ну, просто у меня 4 хп, вот эти вот ловушки, это, да, это такое. Ну, это сильно опасно, да и плюс 4 защиты, как какой-то не боевой. Ну, видимо, когда его качнешь, видимо, ты станешь более опасным ассасом. Хча. Огнеметный огонь! Огнеметный огонь!
Прыгуна! Рапа-рапа-рапа-рапа-рапа-рапа-рапа. Слышишь, знаешь, а против босса мой бег поможет, знаешь, И чем? прыгун мы тоже поможем против босса. Да, а знаешь, чем моя скорость поможет? Чем? Я смогу утекать от босса. Кто-то не вижу, я не вижу, кто. Ладно, заходим? Да. Это Снеговик. Коро снеговиков, ах ты ж говно, иди сюда, давай, Вася, наяривай, Вася, иди от меня подальше, Вася, не за тебя. Чах, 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 чах. Я его бью. Я тоже что? Я его бью. Ай, 0 хп. О, не-не-не-не, спасибо, не-не-не, о, не-не-не. Давай, иди на меня, давай, кис. Чувак, завали его. Что, быстрее так будет? Не, Ладно. ну восстанови меня. Чувак, это тяжелее будет тогда все остановить. Нужно лучше тебя ходить. Нужно лучше тебя ходит. Ну ладно. Я его быстрее добью, чем ты. Хорошо. Тебе о май гад, умри. Умри. Ты можешь сейчас возродить. Возроди меня, может, сначала, нет? Хорошо. Офигенно, да? Я тебя спас, всю твою жизнь. Что там, снежный орел? Это фигуля. Давай, Бодик, иди. У меня полная хп. Ну что, Погнали. умер быстро. О, что у нас? Улучшение энергии при убийстве врага, но еще что сокращение... А давай самое правое. Сокращение времени до навыка. Будем очень быстрыми. Особенно ты. Угу. Будь очень быстрым. С моей суперспособностью. О, чувак, тут еще есть автомат. Это рыцари. И что тут? Автомат? Футбольный мяч. Футбольный мяч! Фигня. Это что, футбольный мяч? Ой. О, братан взял его. Знаешь, что сейчас он... А ты знаешь, что наш чувак же выжил? И при боссе! Как он еще выжил? А у него, наверное, бесконечный хп. Нет уж, это... У них... Здесь слаймики! Это уровень со слаймами. Ну слаймы, они все уже там, типа, этим шариком. Ну, это не те лягушки, которые братан, видишь? как бомбы. Чувак, поверь мне, лягушки страшнее, не сам знаешь. Да, уже на боевом опыте. Я чуть не умер. Чувак. Ты умер? Да. Ты не живучий, Фер. У меня 4 хп. Я тебя лечу. Вот тебе еще пожалеть. Надо найти нам улучшение БХП, а то без этого мы тут больше не выиграем никого. Почему? Если я аккуратно драться буду, то может ты выживешь. Ну особенно ты, блин, должен аккуратно драться. Не, здесь фигня. Что тут? Да, тоже. Точно. А я пошли, да? Полигон. Куда идешь-то? Налево надо. Почему сюда? Фонтан, да. Да, заходи, давай. Заходи, давай. Смотри, как я быстро их всех обогнул. Ну блин, чуваки, напишите в комментариях, клевые ассасины или нет. Ай-яй, плохой ассасин, ты меня убил. Реально, пацаны, напишите в комментариях, стоит ли мне еще играть за ассасина или у меня... За мага или за рыцаря? Да, у меня есть еще маг и рыцарь. А у меня же есть алхимик, но это было просто... Да, потому что надо с хилкой играть, потому что без хилки вообще никак. Невозможно. Да, пошли сюда. С тобой особенно. Ладно, начинаем войну. Меня даже, слышишь, я через них чисто пробежал, меня даже задеть не успели. Ассасин. У тебя сколько? 72. У меня 100. Ну, я покупал прыгун. И потратил все мои 30. О, 2-2 матч. 2-2. Ты 2-2 в школе. Смотри, захожу в тыл. Получай. Статуя священника! Серьезно? Да. Зачем? Ну, она была видна. Мы ж поклонились, да. Да. Чё, смотри!
Наука! Наука! Какие-то технологии. А это что? Так не знаю, это на очень продвинутый научный калькулятор. Не знаю. Я хочу Еще он стреляет. Да. 0,9. 2 маны, серьезно. Такую шнягу. Братан, в тыл иду. Я прошел в тык. Расстрелять! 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 Чувак, я не забыл, что она отжал. А, ну да, смотри. Вот. Я знаю, что это. Ледокол! Ледокол? Ледокол! Возьми замес Да. Вау, прикольно. Ну, он типа еще что-то замораживает. Опять маму. Да, она со мной бесконечно. Я бесконечно. А, как это так? Ну что, если он начнет отбили, то тогда еще изи. Да. Особенно с Только если 0 маны ее для маны дойти, то это паладин. Орел льда и пламени. Давай, я тебе руку. Сразу в тыл. И чисто криты ставлю. И все. Если что меня вообще можно нести 16 урон с одного удара. А, половину точно. Не надо еще. Наверх попробуем. Я быстрее. У него еще проходящий урон, это классно. Кто? Умри, рыцарь большой, У ледокола, слышишь? У ледокола проходящий урон. понял. Вот что это. Он гораздо длиннее дорогу. Да. Ну, не надо. Когда я есть. Да. Я вниз. На самое Подбери дно. там монетку. На самое дно Майнкрафта. Да сколько повторять тут тебе? Что? Нам. То, что у нас каждый, у каждого на экране разные вещи нужны. У кого-то может там монеты, кто-нибудь добавлял, другого, понятно? Здесь разные Ты чё там, сундук? вот точно. Двойной там, да? Пяу! Готов? Ха! Крига! Плазменный орел. Ты знаешь, что за штука? Это вот эта вот штука. Да? Лучше ледокол? Не знаю, как тебе. Чувак, я нашел вот за Твиттер, знаете, когда почему Твиттер? Собственно, Блин, слышишь? Да. Я не знаю, что круче, вот этот ледокол. Короче, иду по камеру, и ты тоже, и ты быстрее выбираешь. Ладно, похуй. Я беру плазменный. Так, я все равно быстрее тебе зайду. Я знаю. Да, вампиризм, я за тебя. Ты же ассасин. Да, это мне хпшки нужны. Да, у нас последняя ячейка, кстати. Нам бы попробовать найти. А ты знаешь, что ты будешь что-то есть, как ты такой способность? Три места оружия. Да? Да. Раньше нам не часто попадать, тебе в этом часто. Но, видимо, это такие без друга. Так, ледокол. Что там? Штурмовая винтовка БР. РВД. ФБР. Ладно, погнали. Вопрос. Почему ты еще раз там что-то за оружие, смотри, это оружие и пулемет. Отдай, пожалуйста. Нет. Ну, если не вернул, то даже. Что верно? Это оружие, это Какое оружие? рука. Я не знаю, просто с ним поиграть. Он без нами третий. И что если смотреть на телевизор? Блин, я просто сам с ним поиграю, если... Ладно,
верни. Понятно? Что вернешь? Да, когда-нибудь. Не, ну почему? Я тоже знаю, что он делает. Что? Ты даже не знаешь, что тогда происходит. Чувак, я просто его расстрелял. Говорю, здесь тебе сложно сегодня. Тебя какой был? Кто из нас не умеет пользоваться? Это чаще, чем я. Ну, просто это с магом. Тоже с ним поиграться хочу. О, босс-файтинг. Можно я с ним с боссом сражусь? Гений года просто. Гений. Да я с клинком просто хожу, понимаешь? Клинком, блин, если... Я бы не играл с клинком, я Рика, по-моему, умираю. Хотя не умираю здесь. Я дебил. Может, ты меня сначала бы восстановил? Нет. Бри. Не буду. Ты придурок, ты бы, может, сначала меня восстановил. Ты же меня пересидел, даже меня так. Ай. Взяли, слили хорошую катку. Ну ладно. Мы тоже таких каток слили. Все из-за меня. Ну, что из-за нас двоих? Потому что мог ты вообще-то аккуратнее. А ты бы мог сначала меня восстановить. Можно? Все, я прокачала Если суши. пытаться здесь остановить, ты все равно умер, блин, через 3 секунды. Так я хотя бы жил бы. И ты все равно был умер, сам не хватает. Нет. Я бы тогда просто использовал по нормальному оружию. Давайте еще одну катку, ребята, сыграем. Да. Я Асасина прокачала уже. Вопрос, на кого брать? Священника или алхимика? Священника. Потому что они даже у тебя на максимум. Ну хотя да, не охуенно. Блин, ну как? Ну почему? Ну как мы слили? Говорю же, туда. Это скажи, мы что-то играем. Монтажом? Не знаю, потом посмотрим. А я не что играем, как написано. Перестань на кнопку, блин, пись. Блин, она не нужна. Это огненный пуск. Это лестница. Мне это другое. Мне это можно оставить, но можно не оставить. А после огонька? На себе взять. Пока возьму. А я же даже кольцом не пользовался.
готово. Я сразу взял хпшку. Да, хотя это самое полезное для нас. И у меня сразу 9 стало. Ну, логично, что ты ближнебойный. Вопрос, ты качал персонажа? Да, один раз. Понятно, блин, почему у тебя 9 не 8. Поэтому, блин, ты там качнул себя. Здесь ты качал 9 не 8. Может, у меня с самого начала плюс 1 хп сразу, как я кончила. Все, мне вообще ничего не сносит. Братан, мне только броню сносит и все. Слушай. Ой, албала. Let's go, я потратил на копеек. Окей. Спарта! Спарта! Вы вообще знаете, к кому вы пришли? Я ассасин. Ассасин, который все время умирает. Нет, я вообще-то... Я в рукопашку завалил босса и не умер. Я вообще ничего не снесла. Нет. Ну блин, пошли к сундуку. Эй. Блин, жалко. Ну, может капить на босса. А, ну хотя да, хорошо. Может либо капить ману, там раз. Блин, ну я этот меч как бы и хочу поменять, и не хочу, потому что он как бы копится, но он коротенький как бы. Я, наверное, Акар все-таки потом поменяю робот. Только стольный винтов. Знаешь, что мое оружие не касается ничего. Что, удары твоего оружия? Да, что он побег, он будет троих. Побег, не... Ой, дай хпшку, плюс у меня 6 хп. Жалко, да. В самом деле, появление статуи еще зависит от персонажа, который играет. Понятно? Как это проверяем, Я чисто всех рублю. Что это? Ты мечом всех рубишь? Серьезно, пустынная орел? А, не так. Пустынная орел. Как странно, правда? Ладно, лишнего Кстати, вам тебе удобно на диване лежать? А? Вам тебе удобно лежать на диване? Да. Раз или папа. Бери скидку. Ой, ребят. Все, последнюю катку до слива играем. Кстати, мы почти до босса файтинга. Это последний уровень. Предпоследний. Это 4-й левел. Ёбжик в тумане. Такое. Попробуй взять. А что она дает? Проверю. А, ускорение. Ну, мне это пригодится. Да, освободил себя. Воу! Ты видел, как я быстро разгон... Нет. Смотри, ща, подожди, накопится, ты дашь хилку мне. Смотри. Ты где? Я тут. А ты чувак, где? Не знаю. Ну, ты нет у меня! Я ругаюсь с телефоном, ты меня не видел! Уху! Я сейчас не вижу черный сыр. Серьезно? Да. Меч пустоты. Нет. Ты меня сейчас видишь? Да. О, ты видишь. Брать? Я на АКР, наверное, его поменяю. Где? А что это типа? Ну, типа, давай ты уже... Я вижу, что в чем кружке. Они типа бывают. А, да? Да. Тогда я на АКР меняю. Не знаю. Только он 2 маны тратит за каждый кружок. Ты лучше уже ПКП. ПКП, окей.
Сейчас быстро разговариваю. Давай, кажи, давай. Ты. Подожди. Два. Стой, не надо. Подожди, я покажу, как я быстро бегаю. Хорошо, смотрю. Смотри. Раз. Ой! Ладно, захожу в портал. Давай. Это босс Ну файтинг. так, блин, тяу, да, так? Как реально ассасин. Смотри это. Смотри. Здорово, ветреная пушка. Сетиный меч? Да, прикольно. Блин, я его поменял на тот, который у меня был! Сейчас эта как-то просто слилась с тобой. Ой, Говорю уже. я дурачок. Я самый истинный дурачок. Ладно, буду повторять себя. Израиль плохо, он халявный меч без маны, да хорошенький. Туда не без Я не знаю. Ну, зато мне давно хотела так понимать. Ну да. Иди в Спарту! Я за Спарту. Спарта! Леонид! Леонид вернулся! Он жив! Его сражение! Медленно все равно. Блин, ну все, го выйдем из карты. Мне не нравится ничего. Не нравится мне. Не знаю, мне не нравится с этим мечом. Дорогие друзья, вы напишите, вам нравится этот меч? Какой вам? Не, пускай они напишут, нравится им больше какой. Вот этот вот черный меч или ассасинский мой, который в начале был. Не знаю. Мы можем остаться, если такое. Я буду записывать ради тебя. Если что, ты меня попроси. Что ты сам хотела там был такой, это снежный король. Ну, пошли. За мной ассасинский меч! На Спарту! Забирай себе предметы. Забирай себе, говорю. Это еще эти себе. О, отца, прикольно. Серп. Фигня. Оставляешь себе черный или это? Все мало, вроде бы мало. А нет, много. Я не знаю, какой лучше. Возьми лучше по черному, более от него больше. Окей. Бери себе еще ресурсы. Да, у меня не отображается вообще. В смысле? Как? Как? В смысле? По-моему, ты лагаешь. На что дерем? Ну ты понятно, бери центральный тогда. Тут уже что нету особенного. Блин, могли бы бафнуть питомцев взять. Ну зачем на бетоне взял все равно мало? Блин, как я обменял на мой ассасинский. Ну хотя бы не вылазит. Слышишь, я могу вот на скорости пробегать через врагов и через всякие ловушки, они мне урона вообще не будут наносить. Да, есть вот такой-то. Да ты сдохнешь сегодня. Бессмертный солдат. Он никогда не умрет. Он хочет жить. Бери себе, ты заслужил. На какой? На черный меч? Ну тоже похоже еще. Вот бери тоже зачем.
Ой. По-моему, стали больше. Да, кружки. Да. Реально. Я же говорю, что не были меньше, что я вижу такие большие. Видишь? Они меня хилят! Они ману мне дают, чел! Смотри. Ты на... Зачем ты кричишь? Типа, чел, слушай. Бери голову, О, наверное, рыцарское тогда возьму. Не знаю, ну на рыцарское можно. Наверное. Бахнуть. Хочешь? Я? Да, ты. Подожди, я просто попробую. Да, блин, берись. Ты что такое с тобой сегодня без денег? А, сделаю это. Она мне типа ману, наверное, дает. Так что, от этого больше толку, да? Не знаю. Ладно, наверное, нет. Ладно, заходите на карту. Вот, чтобы не Да, плюс 16. Ну и всегда. Не всегда надо. То есть, блин, подойди ко мне, ты хапанешь. У меня бесконечная мана. Ну, не точно. Он дает просто некоторое время, видимо, тебе, чтобы ты гораздо дольше пользовался. Робот это интересно. Погоди. А что ты используешь, когда не надо? Ты знаешь, когда не надо. Тоже выйдет там какой старый, когда не надо. Можем вообще выйти из катки, я не знаю. Ну, давай тогда. Ну, просто мне не нравится. О, еще один баф на ускорение. Ладно, сразу можно спрашивать, А! в смысле? Как ты жив? Я не знаю! Ты бессмертный, что ли? Он все способности! Нет, могу! Давай, ты что, поможешь? Что со мной? Чувак, ты меня залагал! Ай, баф скорость! Ай! Что Чё? ты залагал, по-моему? Я походу тоже. Что? Я не могу ничего делать. Ты ничего не Я сыграл! пытаюсь нажать, но ничего не нажимается. Надо надеяться, что он выведет тебе эту штуку из камня. Да, наверное. Блин! А, я сдох уже. А я сдохну тоже. Ой. А я не понимаю, реально, зачем мы за тобой лагали-то? Ну, в смысле? Ну да, вообще. Ладно, тогда еще чувак. Все? Подожди! Конец видео тогда? Ну, да. Давай. Всем спасибо за просмотр. И всем пока.